Так, вытащил эту всю клемму, перевернул, чтобы удобнее было работать с ней. Вот сам кулер. Теперь мы вынимаем эту фишечку питания на его и откручиваем два болтика. Я, в принципе, уже почти открутил. Вот. И сверху там еще один. Чтобы не просрать их. Вот. Так. Что-то у нас он сидит довольно крепко. Пока какой-то язычок отломался. Так. Тоже интересно. Ага. Тут, наверное, есть, кроме этих болтиков фиксирующих, есть вот это вот, наверное, направляющие заклепочки такие пластмассовые. Тут, там. Надо их, наверное, ликвидировать. Тогда он выйдет. Сейчас попробую.